вот этого того, чтобы что надо было спасти. Этого воина, этого нарисован тут панда и нарисован тигр. Ну то по результату здесь по результатам 2020 и по результатам 2021. Что на канале? Что мы будем разбирать? Первого стакан. Это создание пылесоса. Создание задания пылесоса. Этого того. Для того, чтобы это фильтр. Это туалет. Нормально. А сейчас будет без замолчалки. Режим покоя. Этого того. А теперь как-то. Ну как же все. Давайте розетку включать. Теперь коктейлеры. Совершенно нашел. Убираем этот коктейль. Все это есть. Там же колесо на фильтре. Дать розетку. Это фонарики, этот фильтр и термометр. Вот так на все давай. В реальном жизни. Ну, приветствую. Вот. Для того, чтобы фильтр надо состоять вот так. Вот все она есть. Все она есть. Это коллекционное. Сейчас розетку поставлю. Все она есть. Вставляю фильтр обратно. Эту сторону. Я забыла губку.
уже вставлена резинка. Все как нереально. Просто для того, чтобы не капсуль. Понятно. Что это у нас? Ну, так на этом все.